9 февраля. Заценим два вида пивка. Марочное черное и какое-то вот такое вот из КБшки. Также два вида чипсиков Принглс. Заценим. Давайте. Скрываем сначала вот такой вот, типа, красивый, да, чик, вот так вот, чик. А как дальше? А вот так, наверное. Ой, блядь, как красиво сюда происходит. Прям чик. Офигеть. Офигеть, как красиво все происходит, да? Давайте принесем стакашки, стакашки, ебать. Чик. Давайте заценим стакашечки. Чик. Черненькое пошло. 18+, не рекомендую алкашку. Чисто ради не нажраться, заценить. Давайте заценим. Заценили. Сразу скажу, я не люблю черное пиво. Но так и быть, заценю. Серьезно, просто вот этого марочного не было, ни рекламы не было. Есть еще два вида там, ну вообще их три, еще нулевка, вообще их четыре вида. Темная, нулевка и два там, одна пшеничка и просто светлая. Вот когда будет пшеничка и светлая, я еще их куплю и заценю. А так черное пиво я не люблю. Черное пиво. Ну все, заценил. Дальше идем. Вот это что за пиво? Бельгиан Кроны какой-то. Давайте узнаем, что за Бельгиан Кроны там творится в этом Бельгиан Кроне. Оп, чик, это уже светлячок. Светлячок пошел. Оп, пенка в светлячке. Да давай заценим. Что же за пенка светлячок? Что за пенка светлячок? Вкус, ну походу это и есть пшеничка. Вкус пшенички. Вкус пшенички. Норм. В принципе, норм. Давайте теперь заценим два чипсика. Тут у нас Spring Onion. Spring Onion. Тут у нас Sour Cream Onion. Ну вы поняли, короче. Зеленый лук и сметана лук. Заценим. Чик. Чик. Сначала одну заценим. Так. Давайте заценим. Угу. Ну что сказать. Не очень. Паприка вкуснее. Глотнем. Заценим вторую. Вот это, возможно, будет повкуснее. Заценим. Так. Визуализация. Это повкуснее. Серьезно. Вот это вкуснее, чем вот это. Но вкуснее этого, паприка. Как-то так. И никак иначе. Заценили. По пивку. Марочное темное мне не понравилось, потому что я просто не люблю темное пиво. Поэтому я уже изначально знал, что оно мне не понравится. Но взял так, чисто просто. А вот это, в принципе, норм. Вот это вот. Будет вариант, буду брать. Ну как, типа, иногда. На вкус, как обычная пшеничка. Всем пока, всем добра.